Смотрите в будильнике. Ведущий Виталий Мазаев вместе с шеф-поваром раскроет секрет ресторанного блюда в рубрике «Рецепт дня». Настоящая кулинарная красота. Обрести фигуру мечты. Спасаем красоту вместе с Галиной Кузнецовой. Я бы хотела выяснить для начала, какие мы с вами задачи будем решать. Как выбрать идеальное платье? Смотрите в новом выпуске «Гламурного гида». Все это и не только сегодня в будильнике.